Мужчины, всем добрый день. Итак, сегодня на ремонте Chevrolet Lachetti на автомате. В общем, с такой вот проблемой. Автомобиль заведен, вот я включаю скорость и начинаю ехать. То есть пустил педаль тормоза и начинаю просто-напросто движение. Ну, назад вроде прокатило. Так, драйв ставлю и поехали. Вот машина издает вот такие вот звуки. Очень-очень серьезные. Вот сейчас придавливаю немного на тормоз. Ну, звук то меняется, то не меняется, все зависит от скорости движения. Но по большому счету, вот сейчас педаль тормоза не нажата, но звук очень мерзкий. Так. В общем, ситуация в следующем, что эта машина была у меня на обслуживании. Обслуживал я ей как раз тормоза. А конкретно менял все тормозные колодки по кругу и тормозные диски тоже все в круг менял. Видео по данному автомобилю у меня на канале есть. Ссылочку на него я поставлю оставить в описании к данному видео. В общем, сейчас будем разбираться, в чем я нарукожопил. Делал эту машину я, сейчас у нас весна, делал я ее примерно, наверное, конец лета. Или середина лета, или ну ближе к концу лета, ну где-то примерно так. То есть машина отъездила полгода, и вот такая вот какая-то беда случилась. Ну, в общем, сейчас буду снимать все, смотреть, разбирать, что с ней не так. Значит, так, автомобиль я поддонкратил, и где-то что-то есть, где-то что-то за что-то цепляет. Ну вот, как вы видите, тормозной диск новый. Ну, вот здесь вот он немножко покрылся ржавчиной, но видно, что он мененный. Тормозные колодки тоже в хорошем состоянии. Все-таки, по-моему, ребят, нашел я, что пищит. Сейчас вам постараюсь показать. Вот смотрите, между тормозным диском и вот этим грязезащитным щитком, вот, по-моему, как камень такой, вот видно его сейчас как раз хорошо. Вот, наверное, в этом дело. Сейчас я попробую отверточку туда вставить, немножечко провернуть вот эту вот пластину, и камешек этот должен выпасть, по идее. Подковыриваю. Ага, ну не выпадает. А не, по чуть-чуть идет. Понемножечку. Так. Вот он. И вот причина этого противного писка. Ну, пока я здесь больше ничего не вижу. В общем, вот такая вот беда иногда случается. Ладно, я все равно сейчас полностью все колеса поснимаю, пересмотрю. Поскольку может быть еще где-то такая же ерунда может быть. Вот он аж блестит. Оказывается, я даже и не рукожоп. Вроде нормально все собрал.
Ну что, попробуем, как у меня удался ремонт данного автомобиля. В общем, мужчины, вот так вот я работаю по-честному. Показал вам, в чем была причина. Моих косяков здесь никаких не было. Скажу сразу же в свою защиту и просто так. Ну а к чему я это говорю? К тому, что машина будет возвращена хозяину за данную операцию. То есть лапши никакой навешано не будет. Просто машина будет возвращена. Будет показана причина. Ну и все, на этом все. Весь ремонт закончен. Все, тишина и спокойствие в машине. Абсолютно все четко, классно. Что, едешь со мной? Ну что, штурман, готов? Да. Ну поехали, проверим автомобиль. Да. Ну давай, я помогу. Ой, ой-ой-ой. Все, поехали. Пока. Пока. Потому что я вышла на улицу. Да? Да. Ну и хорошо. Еще и до них вышел. Да, ребят, и скажу еще, что в моей практике, сколько я занимаюсь ремонтом автомобилей, такое у меня впервые. У меня как бы были, может быть, похожие, но машины ко мне не приезжали. Ну, то есть, ну, как бы клиенты звонили, говорили, что что-то пищит, что-то трет, но потом, как бы, само по себе это пропадало. Ну, в данном случае это не пропало. То есть, этот камень сам по себе не выпал. Только пришлось при помощи отвертки добраться до него и выковырять его между грязезащитным щитком и тормозным диском. Эй! Дорожка, машина едет! Ну да. Вот еще один нюанс того, что я веду свой YouTube канал. Допустим, ну, можно было бы, да, клиент машины не видит. Писк был очень противный и сильный. Машина отдается хозяину без писка, все четенько, все красивенько. И берется за это определенная сумма денег, как будто был произведен какой-то колоссальный ремонт. В моем случае такого не получается, потому что YouTube канал, видеоотчет, все по-честному. Ну и работаем честно, и живем тоже честно. Ну а на этом все, катаемся, не ломаемся. Всем удачи, пока.